Вот тут вот мы стояли. Просто все завалило. Машину придавило. Это вообще... Ладно, хоть стол живой вон. Просто все с корнем. Просто вот тут, где у нас палатки стояли. Это вообще чудом. Все просто. Это место. Ой, меня до сих пор, короче, трясет. Просто машина. А в ней сидели, короче, женщина и двое детей.